Я сегодня буду забрасывать, не завозить корабликом, а забрасывать свои оснастки. Самая обыкновенная оснастка – безопасная клипса, короткий поводок, насадка, плавающая кукуруза с горохом. А вот сам процесс забрасывания, то есть мне нужно прикормить, где будет находиться мой крючок. Что я для этого делаю? Я взял горох. Добрый раунд. Не, не Не, не спойте. Я, вообще-то, то ли готовлюсь к рыбалке, а ты мне, как бы, это самое, я рассказываю, как надо рыбу Я хочу привитаться с нашими глядачами. Ты привитался уже? Нет, еще нет. Не культурный ты человек, так ну, молод. Блин, начал рассказывать, что давай сначала привитаемся. Так вы ну, то уже? Ну, тоже привитаемся. А, Ай-яй-яй-яй-яй, комары жрут, как ненормальные. Если у меня продолжим. такой друг, э, Анатолий Ряскевич который ходит и мне, мне комары шлепает, только шишки мне не набей. Просто раз ты мне дверями побалдел, да, вот тут тут. Вот. И вас на Червоной Рыбалке. Добрый ранок. Мы приехали в село Карпівці, будем пробовать тут ловить мирную рыбу. Пока мы с Сашком оператором спали, то Паша ни свет, ни заряд. Ты, короче, не спишь? Не, я не сплю вообще, когда еду на рыбалку, потому что мне сердце колотится, ручки трусятся, мне хочется бегом-бегом-бегом на водоем. Я вообще такой не посидюсь трошки. Ну, как-то так. Я приехал пол четвертого для того, чтобы посмотреть, что делается на водоеме. Водоем, как бы я знаю, но он для меня неизвестный. Я взял три карповые удочки. Э, столочек небольшой. Ну, э -э в обилике. Ну, с утра был один всплеск. Я, правда, не видел где, но что-то ляпнулось хорошее. Ну, а теперь я буду продолжать. забрасывать. Забрасывайте. Ну, продолжай. Ну, продо ничего, ничего, все нормально. Есть у меня вот такой э, ПВА-рукав. Что я с ним делаю? На, на краю э, рукава я аккуратно. Да, эта фетка растворяется за минуту в холодной воде. То есть мне надо делать так все, чтобы руки были, все вокруг было сухое. Потому что если хотя бы капелька воды, оно просто разлезется у меня в руках. Я надеюсь, что не разлезется, пока я буду показывать. Так, вот узел я уже не могу завязать. Что, сейчас завяжу? Процесс, конечно, довольно такой тягомотный, но ради большого карпа. Вот. Теперь я горох насыпал в сухую приманку. То есть немножко высушил на тряпочке, можно на газете, можно на какой-то салфетке. И вот таким образом я его размешал сухой приманкой для того, чтобы он перестал быть мокрым. Часть гороха с этой же приманкой сухой я насыпаю его сюда. вот сюда. где-то примерно ну, 3-4 сантиметра по рукаву. Потом есть у меня вот такая специальная приманка сухая для рукава пакетов ПВА рукавов. Я тоже ее немножечко, абсолютно чуть-чуть, ну, вот, тоже где-то 3-4 сантиметра по высоте засыпаю. У меня все это в середине засыпано. Вот таким поршнем я продавливаю буквально, ну где-то приблизительно, чтобы можно было взять рукой, делаю вот такую вот колбаску. Вот видите, какая у меня колбаска получилась. Это все аккуратно ножницами отрезаю. Вот. Теперь, что мне надо? Мне надо как-то груз крючком прицепить к вот этой вот... Э, я аккуратно открываю вот этот рукав. Засовываю туда груз прямо в середину. Я груз... Можно и по-другому, но я груз засовываю прямо в середину. Вот таким образом. Вот. Здесь придерживаю, отрываю маленький кусочек ПВА ленты. Она очень легко рвется, я ее просто вот так пальцем отрываю и перематываю вместе, где груз мой. Вот так несколько раз перематываю и завязываю обыкновенный узел. Два раза завязываю, чтобы она держалось Раз, два. Вот. Теперь. Я хочу продиповать свою насадку, то есть кукурузу с горохом. Открою дип, наверное, кукурузный возьму, другой какой-то не хочу. И аккуратно крючок. Дипы, которые основаны на масляной основе, они не растворяют ПВА-пакет. Вот, это я все дело закрываю. Так. Вот что у меня получилось. И крючок просто вставляю в эту колбаску. Вот таким образом. Вот у меня получилась вот такая оснастка. Сейчас мне это надо забросить в воду. Да, забрасывать немножко неудобно с таким вот оснасткой такой. Но ничего, далеко я не буду забрасывать. Через минуту мой ПВА рукав растворится. И наживка и, и приманка будут рядом. Я попробую ловить на, еще на поповочную удочку. Вот тут под берегом накиданы ветки, палки, всякие корчи и где-то там. В этих кустах прячутся большие карпы. Я правда не знаю, как я буду вытаскивать, если клюнет. Ну, наверное, полезу в воду, но все равно попробую. Я кинул две жменьки гороха, вот буквально 10 метров, ну, не 10, меньше, метров 5 от корчей. Туда я закину свою пополочную удочку с одним крючком. Ну, а что получится? Будем пробовать. Я думаю, что скорее будут поклевки, конечно, на поповочку. Это, конечно, очень, как сказать, опасная рыбалка получается. Потому что если что-то хорошее клюнет, я даже не знаю, как я буду с этим бороться. В общем, как будет, так будет. Пошо, є поклевочка. На горох. Чо ти поймав, Толі? Карасика? Главний карасик. Такий такой карасик можна. Вийти. Дуже гарний карасик. На горох взяв? Взяв на горох. О, на тебе такое. Ага, хто б міг подумати? Не. Красивий карасик. Угу. Хорошо взяв то ли? Хорошо взяв. Конечно губу, oh. как вы любите положить. Ну no, да. Все Карповые удочки у меня заброшены, я хочу попробовать кинуть два фидера. У меня есть вот такие флеты. Это, ну как, кормушка, которая снизу подгруженная свинец. И тут ребра жесткости. Я сюда набиваю кашу. Один крючок на который на силикон цепляю горох. Вот такая нехитрая оснастка. Попробую, что на это будет ловиться. и у нас на самом деле профессионал у нас кто кто ли на червяка на червяка надо и байки рассказывать иногда <реку> что Бачите, як воно буває. Старалися ми з павлом, старалися, кидали, міняли різні наживки, міняли прикормки, а результат один карась, навіть хай який заважує пів кіла. Але от хлопці напроти таки показали клас, скажем так. Не знаю на що вони ловили, але з берега протилежного було видно, що вони витягнули кільканадцять карасів, і на сам кінець своєї рибалки, можливо, вони і продовжили, на сам кінець нашої рибалки їм попався ще й корп. Можливо, десь в нас чогось не було, що стосується прикормки чи приманки, тому що кидали ми приблизно в однакове місце. Проміряли глибину, кидали на твердедно, там кропивки не було, але щось не вийшло. Через те ми сьогодні прийшли в магазин Карп, відділ, який е спеціалізується на прикормках і приманках. Можливо, у нас не було якогось, скажімо так, ось такого екстракту чи якоїсь іншої наживки. Тому ми вирішили присвятити другу частину нашої передачі саме цій темі. і Зараз я даю слово для Павла, який детально. Дальше про это и расскажет. Я хотел бы как бы подвести итог своей рыбалки. Что такое итог. Ну, я очень старался поймать рыбу. Хотелось конечно поймать карпа, потом в результате я видел, что карп не ловится, я пытался поймать даже карасей, ничего у меня не получилось. Ну, какие-то ошибки я делал, потому что на, действительно на противоположном берегу э, люди ловили рыбу, ловили карасей, ловили карпов. И я, Меня, допустим, это не очень расстраивает, что кто-то больше э, меня это наоборот э, подстегивает, делать более качественные наживки, э, как-то идти вперед, э, стараться что-то сделать для того, чтобы все-таки поймать рыбу. Ну и вкратце я хочу подойти к приманкам, э, к наживкам и еще каким-то всяким рыболовным штучкам, которые я использовал э, в тот момент. Может быть, я действительно делал что-то неправильно. Э, значит, э, что э, что я брал? Э, приманка, которую я использовал, была больше все-таки для холодной воды, а вода уже потеплела. Это, наверное, одна из ошибок. Еще я использовал горох в качестве насадки и в качестве насадки на карася у меня были только червяки, а у меня не было. На что ловили другие рыболовы, я не видел. Подходить, спрашивать у них, ну, как бы это не в моих правилах. Я всегда стараюсь сам чего-то добиться, а не переспрашивать, на что ловится, как ловится, в какое место надо кидать. Я буду экспериментировать дальше. На сегодняшний день рыболовная промышленность предоставляет огромный выбор искусственных приманок, натуральных, приманок наживки всевозможные дипы бойлы бюстеры всякие консерванты ну всего огромное множество из этого в этом огромном множестве надо как-то определиться и выбрать то что нравится тебе рыбаку и я так думаю, что рыбак ловит рыбу на то, что нравится сначала ему. А в процессе как-то рыбалки определяется. Вот эта приманка сегодня лучше сработала, завтра э, какая-то другая. На теплую воду я бы посоветовал какие-то сладкие, не очень резкие запахи. Допустим, если это если брать приманки, то э, запахом меда, запахом клубники, вот такую приманку может быть с запахом сливы. Или обыкновенную базовую, вот как есть обыкновенная базовая серая приманочка, абсолютно хорошего качества, вот эта вот лечь плотва. Ну, в принципе, она универсальная на всю белую рыбу. Украинские производители делают более дешевые приманки. У нас они представлены, допустим, такие какая подсека и вот эти Fish спорт это отходы кондитерского производства. Ну, наша промышленность в плане рыбалки еще не дошла до того, чтобы специализироваться только на разработке приманок. Хотя есть несколько фирм. Вот эта приманка Fish Dream – одна из самых качественных украинских приманок. Она разработана спортсменами рыболовами Украины и очень хорошие отзывы, очень хорошего качества. Вот. Также еще существуют э, более серьезные фирмы, такие, допустим, как КУК. Это венгерские производители приманок. Вот такой полтора килограммовый пакет стоит 75 гривен, но это очень хорошего качества приманка. Сделана специально для э, белой рыбы. Основные его, основные его компоненты это овсяные хлопья. Тут уже нет практически отходов кондитерского производства, тут натуральные продукты, плюс э, ароматизаторы и красители. Есть у кука такая серия, разная фракция. Более мелкая фракция, средняя и более крупная. Более крупная фракция, она прямо под пальцами ощущается, тут крупные зерновые смеси. Это для более крупной рыбы, для большого карпа, амура. Есть вот такая у кука приманка, это горох с добавлением макухи, очень кстати качественная. Еще более подробно подойти к приманкам известной фирмы Джексон. Они в этом году выпустили серию приманок для фидера. Что это за приманки? Я возьму любую из них. Вот, допустим, запахом меда. Это готовая смесь. Ее не надо мочить водой, то есть вы сразу вскрываете, берете фидерную кормушку. Можно специальную топталку, которая набирает эту приманку. Она уже готовая к употреблению. Вот. Также у них есть серия пилетов. очень интересный этот пелец. При намокании вот эти гранулы просто слипаются одна к одной, когда они попадают в воду, это все разваливается, и получается очень хороший стол для прикормления рыбы. Пригманкам мы как бы подошли вкратце. Еще я хотел бы поговорить о наживках. То есть о червях, опарышах, кукурузе, горохе, ну и, конечно, о бойлах. Начнем с самого простого. Опарыши и черви. Обыкновенные красные черви. Самые универсальные, универсальные наживки, которые могут быть. Также на рыбалку я обычно с собой беру э, как минимум баночку кукурузы, могу маленькую баночку гороха, могу также сам варить горох. Это тоже универсальные наживки, которые используются на, для поемки карповых рыб. Хочу подойти более подробно к такой наживке, которая получила популярность последние 10 лет на Украине, это бойло. Бойлы бывают плавающие, бывают обыкновенные, бывают пылящие, то есть полностью растворимые в воде. Покажу, как они выглядят. Вот это обыкновенный бойл. 10 миллиметров, с запахом кукурузы, это высокопротеиновое тесто с добавлением вкусовых и ароматизированных добавок. Что он просто одевается на волосяную оснастку. Вот так выглядит пылящий бойл. Вот это запах ракушки. Он 3-4 часа находится в воде, потихоньку растворяется. При этом вокруг себя он образует такое облако запаха, которое привлекает карповых рыб. Еще очень интересные бойлы, так называемые попапы, плавающие. Ну, возьму самые, самые непредсказуемые. Вот это ананас, вот такие вот шарики. Ярко оранжево-желтого цвета, которые привлекают. Он, он предназначен для того, чтобы поднять крючок от дна, чтобы не погружалась наживка в Ил. Абсолютно плавочь. Это маленькие 10 мм, так что они бывают более крупные. Или вот такой с запахом сливы. Для того, чтобы ловить на бойлы, надо сначала ими прикормить, чтобы рыба узнала, что это такое, попробовала, ей захотелось это есть. И э, тогда будет успешная рыбалка. Есть еще так называемые прикормочные пилец. Вот так они выглядят. Это гранулы с запахом. Э, они постепенно растворяются в воде и привлекают карповых рыб. К завершению я еще вкратце хочу подойти к таким э, вещам, как бюстеры, э, csl то есть всевозможные запахи, добавки, консерванты. Очень интересно, вот такой сироп CSL, я им пользуюсь, когда ловлю на горох, с помощью его горох придается особый аромат, и горох не киснет определенное время, то есть 2-3 дня он выдерживает э, и не скисает. Вот. Вот такие дипы предназначены для того, чтобы выделить вашу наживку. То есть крючок с наживкой, с бойлом, то или с горохом, или с кукурузой. Вы просто макаете в такой дип, и у него получается более приятный, более насыщенный запах для карпа. Можно пробовать вот такие бюстеры. Они добавляются как непосредственно э, в приманке, чтобы усилить запах. И также можно э, туда макать крючки с наживкой. Запах, который есть э, в самой приманке, можно сделать даже не так. Человек, который хочет э, экспериментировать, берет, например, обыкновенную макуху или обыкновенную базовую смесь, такую, допустим, вот как для фидерной ловли. Она практически не имеет запаха. Берет э, с собой всевозможные запахи, какой-то бюстер, какой-то дип, все это добавляет в приманку и э, Делает такой запах, как, как бы он считал нужный в данный момент. Любая неудача на рыбалке только постегивает к тому, чтобы ехать снова, чтобы пробовать экспериментировать, пробовать всевозможные варианты, разные насадки и все-таки добиться того, чтобы поймать рыбу. Такую рыбу, как я этого хочу. Вам я желаю того же. Эксперименты, э, почаще ездить на рыбалке, почаще делать то, что вам нравится. Удачи!